Здравствуйте все, на канале Творческий сундучок. С вами Татьяна. Девочки, впереди зима, будем утепляться. Я собрала драповые куски. Это все от бывших в использовании вещей. Пальто, брюки, жакет, 2 юбки. Кстати, вот эта юбка тоже из бывшего пальто, то есть она будет использоваться уже в 3-й раз. Черная юбка. Так, ну вот эти кокеточки, они не пригодятся, скорее всего, по моей задумке. Кстати, девочки, когда распарывала эту юбку, я почувствовала под пальцами что-то острое. Думала, может, это от замочка зубчик. Пригляделась, блестит. И вытащила вот такой обломок от иголки с остатком нитки. Если честно, испытала небольшой шок. И это в поясе, место, которое плотно прилегает к телу. Обычно обязательно отыскиваю, когда бывают такие вот обломки. Драп плотный, и это было в самом таком толстом месте. Ну вот бывают такие проколы. Обычно обязательно отыскиваю. Это, наверное, решила, что упала на дно машинки. Это, как знаете, когда во время операции в теле больного оставляют марлевый тампон. Но с моим случаем это, конечно, несопоставим. Но тем не менее. И это у меня впервые, спустя столько лет, такая находка. Правда, в шоке. А у вас такого не случалось? И вот распоротые, выстиранные, отглаженные куски драпа я буду использовать. В качестве основы я взяла вот такую плотную ткань, предназначенная для спецовок. Полотно юбки я разрезала на 3 части с таким вот минимальным выпадом. И дальше одну часть я накладываю на самый край. И следующее полотно прикладываю таким образом. Вы видите, вот здесь этот край, он, ну, как зауженный такой. Совмещаю ровные края. Этот конец у меня такой неровный. И меня это устраивает. Я накладываю линеечку таким образом, чтобы один край у меня был шире другого. Так, и вырезаю. Я сострочила 2 полосы, края в стык. На самый широкий зигзаг поставила, 5, у меня подольская машинка. Ширина шага 2. И дальше следующее полотно я беру вот такое. Здесь край неровный. Я его закладываю вот так под предыдущую и выравниваю по кромке. Таким образом. Ну вот, я выровняла край, а дальше я прочерчиваю линию наискосок. Ну, скучно мне шить ровные полоски. Вот я отрезала и дальше соединяю края швом зигзаг. Когда накладываю очередную полоску, и вижу, что она
находит одна на другую. И вот этот излишек я тоже срезаю. Перед сшиванием я скалываю, а можно и приметать. Я пришила все полосы из драпа. Черный драп я не стала сюда включать. В такой гамме коврик смотрится приятнее. Швы я закрыла тесьмой. После этого я все отпарила и осноровила. Теперь осталось окантовать. И для окантовки я вырезала вот такую бейку шириной 5 сантиметров. Это толстый трикотаж, он толстый, как драп. Хочу показать, как я пришивала косую бейку. Так как ткань на бейку толстая, но она пластичная, тем не менее, это дополнительная толщина. Я решила ее пришить таким образом. Припуск на шов на основном полотне я сделала 1,5 сантиметра, а на косой бейке 0,5 сантиметра. Ну, практически в самый край я ее пришивала. Вот. И потом, когда я ее подверну и заутюжу, край будет не такой толстый, как если бы я от самого края начала пришивать бейку. Так, и как я делаю уголок. Когда я дошила до угла, я проложила строчку в угол. Затем бейка складывается вот таким образом под углом 45 градусов. И дальше заворачивается, образуя прямой угол. И игла, машинная игла, она будет вот в этом месте, там, где закончилась строчка. И дальше с таким же припуском я прошью до встречи с другим концом бейки. Наконец, бейка пришита, уголочки оформлены. Вот так это выглядит. И так выглядит с изнанки. С изнаночной стороны бейку пришивала вручную. Край не подгибала, потому что эта бейка не осыпается. И по толщине получилось очень хорошо. Никаких утепляющих наполнителей не использовала. Драп сам по себе теплый, основа тоже толстая. Такой коврик может послужить и подарком. А почему нет? Поделитесь со мной в комментариях, мне будет интересно ваше мнение. Если вам понравился коврик, если вам понравилось видео, ставьте лайки, поделитесь с друзьями. А я с вами на этом прощаюсь. До скорой встречи.